Расскажите, о чем вы с ними разговариваете? Да, они слышат. Давайте скажем. Зашквар – самая сложная проблема, которую решить невозможно. Так. Давайте скажем. Вот. Нет, характер. Повторяю еще раз. Вот. Владимир Владимирович, так когда на пенсию? Да пошел ты! Дюпин, ты наладьте это то. У меня же аппарат работает. Через... Я начал с танцев. Я простой пример приведу. Смотри, как зажигает. Вот. Зашквар, и им это нравится. Я рад только. Это не годится. Можно было бы. Обязательно отпечаталось. Вот он пустой стоит. Я согласен. Но вот